Для камина у меня есть 4 коробки из Леруа по 29 рублей. 2 вот таких вот листа пеноплексов. Из пеноплекса вырезаем основание и столешницу. Склеиваем все монтажным клеем. Заднюю стенку закрываем листом картона. Арку тоже вырезаем из картона и приклеиваем на скотч. Из картона вырезаю кирпичики и облицовываю камин. Чтобы придать текстуру кирпичам, обклеиваю весь камин салфетками. Теперь, когда все это высохло, начинаем красить. При покраске проявляется текстура, и кирпичики становятся похожими на настоящие. 800 рублей, 2 дня работы, немного украшений, и камин выглядит как настоящий. Thank you.